На сегодняшний день, ну, я могу говорить как эксперт, но тем не менее эти данные очень приближены к реальности. Мы имеем следующую картинку. Луганская область, начиная от стыка с Донецкой областью и дальше на север, у нас открыто более 200 километров границы. За последние пять дней просто в разы увеличилось количество незаконных пересечений границы. Если по состоянию на 4-5 июня по экспертной оценке было насчитано порядка 4,5 тысяч наемников, да, так их назовем, которые пересекли границу Украины, то на сегодняшний день эта цифра приближается к 10,5 половиной. Тысячам. Причем э, вынужден констатировать такие вещи, что сейчас по оперативной информации уже можно с, ну, практически со стопроцентной уверенностью говорить о том, что если раньше пересекали границу, ну, всякий сброд, наемники там со всего Советского Союза, который собирался, им там выдавали автомат, они ехали сюда, то сейчас уже есть подтвержденные факты того, что границу пересекают. Э, Сотрудники вооруженных сил Российской Федерации. Причем это? Очень, очень это сейчас у них отлажено. То есть тактика какая? По гранзаставу связывают боем. Вот в основном такие ситуации происходят на участке Дмитриевка, Дьякова, Милейкина. Со стороны Снежного выдвигается группа э, террористов, которая связывает погранзаставу боем. Они выставляют 2-3 миномета 82 типа «Василек», снайпера. Наши пограничники э, не могут в этот момент, как вы понимаете, осуществлять э, защиту нашей границы. В это время параллельно выдвигается группа там, из э, Есть, небо, небольшая да, проводника.